Modern Talking. Особенно отмечают схожесть названий синглов из второго альбома, так сказать, старого периода Sherry Sherry Lady и нового периода Sexy Sexy Lover. Красава. Блять, ебаный в рот, урод, придурок, блять. На нахуй, готов, сука! Придурок, блядь! Блядь! Не читал, что ты? Ой, кошмар! Ну что ж ты, куда ж ты? Нихуя, блядь! Блядь, сука! Вот. Ай! Конечно. Вон и стоят, глянь. Финты стоят. Блядь! Ёб твою мать! На куда мне хуй занес? Распространенный способ – это газификация. В минусах и подводных камнях такой системой отопления разбирался мой район. А у меня на этом о газетах все. Через О боже.